Понеділок 7 липня. Вага. 98 750. Пишу і цукор 6,5. Вчора я їла малинку. Так, записую. Сьогодні у нас сьоме. 0,7 Щось погано видно. 7,07 98 750 Ну, хоч на 150 грамів менше. І то результат. І цукор 6,5 Вчора я їла малину. Пів кіла малини з'їла. Ну, от так. Так. А зараз, а зараз я буду робити зарядку, поки Сережа поїхав по воду і постригтися. Він переїхав уже, я ж вам не казала, Да. А я пороблю вправи. бо при ньому не хочу робити. От все. Так, шукаю вправи. Так, поки Сережа поїхав э, стригтися по воду, я зроблю зарядку. Я при ньому не хочу робити. Я соромлюсь при ньому робити. Та і він на ліжко я буду тут. Не хочу. Так, все, знову шкурінку для жінок після 50. Зараз я вам покажу, яку я роблю. Мені сподобалась отака. такая, такая, такому бежевому, у бежевому купальнику. Вот такая зарядка. Все. Сейчас буду делать. Я лишку навіть не або бо зараз Сережа приедет, что я буду, что он будет, сидеть. А лягай и отпочивай. Что у нас застыло? тренер Микриова Кири И сегодня у нас утренняя зарядка для женщин 50+. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. И стопы поставьте пошире. Сначала мы вы хорошо потянем вверх, делаем глубокий вдох, хорошо глубинный. И расслабились. В вы... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отлично. Теперь вот такие вот движения. Руки в кулак и чередуем. Очень хорошее упражнение для спины. Профилактика застойных процессов, профилактика холки, старческая осанка. Руки сильные. Вверх, вниз. Дыхание не задерживая. Мышцы, стаски, получали кислород. Дышим все время. Глубоко, равномерно. Через нос вдох, через рот выдох. И еще. 10. Девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Отлично, расслабили руки. А теперь руки перед собой, делаем такие вот скручивания. Разогреваем косые мышцы, запускаем воду в голову, потом в кишечник, улучшаем обращение внутренних органов, дыхание глубоко, живот наружу, может, еще даже округлить, чтобы больше почувствовать мышцы живота. И еще. Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Один. Хорошо. А теперь руки разводим в сторону. И одна ладошка вверх. Тряемся. Так, потом еще закрыли, другую открыли. И движение Вдох. Выдох, хорошо Не спешим. Прорабатываем сустав, улучшаем подвижность, и еще. И еще пять. Четыре. Три, два, один. И руки, плечи. А теперь тянемся. вниз, правая руку поднимаем. Хорошо вытягиваем в каждую сторону. И разогреваем прорабатываем Чуть-чуть ускоряемся, вдох. Так, дышим. Живут этом напряжен десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Хорошо. А теперь руки на голову туловище, А теперь назад. Вперед. назад, Вдох. выдох, выдох, выдох. Десять, Вдох. выдох, выдох. Хорошо, Пытается мышцы спины, это а вот позвоночник, а также утра, Когда мы будем чуть-чуть, сгибаем. И еще пять, четыре, три. Два. Айфет. Молодцы. А теперь руки поставим здесь, мы за просницу. И продолжаем работать. С вашей спиной прохладкой похолки и старческой осадки. Делаем вот такое движение. Соедини лопатки. И расслабий вдох Выдох. Делаем 20 по Выдох. Выдох. Хорошо лопатки соединяем. Выдох. Еще. Вдох. Да? Выдох. Растягиваем грудные мышцы и прорабатываем на грудные, мышцы. Зарабатываем на сам. Разгоняем застойный процесс от Отлично. Отлично. Расслабились. А теперь тазобедренные суставы. Движение плавно, Хорошо работает тазобедренные суставы. Улучшаем кровообращение. Вращение таза. Движение глубокие. Еще. И в другую сторону. Дышим. Дыхание не задерживаем. Еще чуть-чуть. Отлично. Хорошо. А теперь мы поднимаем. Открыли бедро. И закрыли череду. Открыли. Закрыли. Продолжаем нажать кровообращение. Тазобедренные суставы. укрепляем мышцы и связки вокруг тазобедренных суставов. Улучшать мобильность и подвижность бедренных суставов. Нужно постоянно работать над этим, потому что с каждым годом амплитуда вот движения уменьшается, поэтому надо поддерживать. Дышим. Дыхание не задерживаем. Еще. Правая. Левая. Еще. Правая. Левая. Работаем, работаем. Открываем, хорошо. И закрываем. Можно что-то прохрустить чуть-чуть. разрабатываете хорошо подведенные суставы. Движение плавное. И еще по одному разу. Отлично, хорошо. Ну, а теперь чуть-чуть кардио. Кардио тренировка должна действовать каждый день, потому что кардио тренировка улучшает работу сердца, укрепляет сердечную систему и ускоряет обменные процессы. Поэтому включайте кардио тренировки в свою программу, тренируемся каждый день. Отжигаем. Да. А теперь подняли Беру так, чтобы колено было приведено на уровне таза на уровне Выдох, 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 еще. Работаем. Продолжаем. Выдох, еще. Четыре, три, два, один. А теперь шаг в сторону. Носочком вперед, вести и вернули. Отлично, давили не задерживаем. Дышим. Постоянно глубоко другой на нем. Еще. Четыре, три, два, один. И снова шаг. А теперь открыли шаг, закрыли. Открыли, закрыли. Работаем. Еще. Выше поднимаем бедра. Четыре, три, два, один. Open step. И тянемся к диагоналу. Вытягиваем хорошо правую сторону. Выдох, выдох, выдох. Повышаем наш пульс, укрепляем наше сердце. Вдох, выдох. вот Четыре, три, два, один. А теперь вздохнем с пяткой, пойдите с И добавили руки белой ножницы. Еще. И вот она вот обидятся. Еще. Четыре, три, два, один. Отлично. Вопрос пришел, бегу, и Вопрос просто шаг. Пойдем на хорошо, бегаем. Хорошо, теперь чуть-чуть балансировано. Правую ногу подняли, колено вылезло за забитые плечи. Вывели руки в стороны, баланс хорошо укрепляет все мышцы. И уже работают все нашего организма. Поэтому упражнение на баланс очень полезно. Держим, дышим. Еще чуть-чуть. Отлично. Теперь правая нога, налевую подняли. Колено вылезло за забитые плечи. Руки сходим в стороны. Стараемся себя балансировать. Еще продолжаем Работаем. Еще держим, держим. Отлично, хорошо. А теперь стараемся на колык. Подкрепим его, чтобы он забил плечи за эту руку. Если у не спор И мы сделаем позу Потому что сустав, коленки тазы бедренные суставы. Живот втянул. Посмотрите себя на вид за слева, стороны Причем вдох, выдох. За правое. За За И еще. За И за Хорошо. А теперь делаем кошку. Очень приятное упражнение для улучшения гибкости позвоночника и растяжения позвоночника. Плавно делаем прогиб. Он пропускает себя вдох. И на выдох. Поднимаем позвоночник, растяжение. И снова. Выдох. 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 А теперь задержались. Живут максимально глубоко по позвоночник. Расслабили, втянули. Расслабили, втянули. Прижимайте большой бок, позвоночник. Тягиваем хорошо. Выдох. Выдох. Еще Пять, четыре, три, два, один. Отлично. Теперь бедра. Расслабили руки, выпрямились. Хорошо. А теперь садимся. И мы сейчас делаем диагональное скручивание. Живот напряжен, спина ровная, ноги сложатся в руки за голову. Чуть-чуть уходим назад. Спина не округляется. Спина ровная. Выдох. Выдох. Через Диагонально скучим, напрягаем мышцы живота, работают и бедра, и мышцы живота. Док, вдох, выдох, выдох. Делаем 10 повторений на каждую сторону. Спина руль, живот не расслабляем. Док, вдох, выдох. И еще 5. Еще 4. 3. 2. И последний раз. Один. Отлично. Теперь мы На спину. Мы выходим на поцелуй. И, конечно же, мы выглядит ягодичную ногу. Когда так видите? и мышцы таза в одной руки завели назад. Делаем вдох на выдох. Поднимаем руки, таз, дорогие отпускаем. Выдох. Делаем два повторения. Выдох. Хорошо подтягиваем бедра вверх. Ягодичный Это одно из самых эффективных упражнений для бедра вверх. Также подвесы тела укрепляем мышцы тазового дна. Улучшается кровообращение в органах малого таза. А для женщин после этой это очень важно. Выдох. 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 Еще. Выдох. Когда поднимаем бедра. И еще 10. 9. Если у вас проблемы с поясничным носом, вы чувствуете какой-то дискомфорт, потому что это меньше, чтобы вы сегодня всего бедра не поднимать. Самое главное, не расслабляйте живот. Чтобы разложить по этим живут, нужно по напряжению. Еще пять. Выдох их. Четыре. Три. А, Два. Один. Отлично. Отвернулись вдоль этого прямого угла. И вот эти плавные движения, хорошо прорабатываем тазобедренные суставы. Улучшаем кровообращение. Рас раскрываем таз. Дышим глубоко. Движение в полагаем Помогаем руками. Раскрываем. И еще пять. Четыре. Три. Два. Один. А теперь смотрите, стопы максимально подтяните к себе Раскройте таз. Руки в кулак. И сейчас мы будем поднимать долгой лицевой, подворачивать копчики, натягивать лицевые мышцы. Будем убирать копчики и мышцы до на Очень сильное упражнение. Оттолкнулись, подняли, вдох, копчик подкудили, лицевые мышцы, и расслабились. Вдох, выдох, вдох, выдох. И вот здесь, посмотрите, хорошо подтягиваем. Прям копчик подкручиваем. лицевые мышцы, подтягиваем. Животно, прям выдох, вверх, вдох, выдох, выдох. Еще 5. 5, 4, 3, 2. А теперь задержались, хорошо все подтянули. Столпы давят на ноги. Да, мы берем сопротивление. 10, 9, 7, 8, 7, 6. Четыре, три, два, один. Отлично, ну а с. Подтянули к себе, вытянули поясницу, хорошо расслабились. И мы сделаем скручивание позвоночника. Левую ногу выведем вперед, правую руку выведем в сторону, левую руку правой, влево. Смотрим вправо, рука еще не отрывается, чувствуем движение костных мышц. Задержитесь на несколько секунд, продышитесь. А, отлично. скручиваем напоминаю, полезно не только для позвоночника, внутри кожи. Самое главное делать все плавно, медленно, никаких резких движений. А, отлично. А теперь на одну сторону перевернулись, медленно плавно поднимаем. Ноги коленка чуть-чуть согнули, поставили на пятки, на спину вверх, руки за голову, спина ровная, делаем вдох. Выдох. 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 Еще. Выдох. Выдох. А теперь то, мы вперед задержались, начинаем ноги по чуть-чуть выравнивать. Если сложно держите ровно спину, полностью не выравнивать. Ну, хорошо, выдох. Можете Это самое главное, не куда позвоночник. Если сложно, оставляем чуть-чуть ноги высокими и удерживаем. А теперь вставимся к стоп. Спина ровная, Макушка тянется вперед. Чувствуем движение задней поверхности ног и тягиваемся даже в язык. Под этим все движение плавное. Отлично, молодцы. А теперь ноги сложились. хорошо, потом респіру за руками. Задержались мы на немного на интершоу, потом выдох вправо, стоп, и снова. Три вдоха. Так. Яsatisfied от руки. чудово. Я надеюсь, вам подобається своє діло. Затасили все ментальні процеси. Желаю вам хороших результатів, набираться сили, встрече на следующей тренировке. Пока. Так, мягкие следы и тему так. Живе дітей можливо, там. нагадав. За мій диск.

Або ж, або ви можете звернутися до лікаря, ви вдихнете, це може бути спричинено вірусом, і це може бути грип. Є ще одна cosa, яка називається синдром гострого респіраторного захворювання, і часто він схожий на грип. Але замість того, щоб вила, він опонає і може бути ще сильнішим і могил. Я думаю, що це може бути COVID-19, що на висока температура. Висипання тривають від 5 днів, і навіть після цього людина залишається зараженою ще приблизно 5 днів. Загалом період інфекційної небезпеки може тривати так все. Зробила зарядку, мокра це добре. Іду готувати сніданок. Так, дівчатка, займаюсь кабачками, буду робити кабачкову ікру. Я все підготувала, нарізала овочі, все-все-все. Зараз поснідаємо і буду робити ікру. Повний рецепт ікри покроковий, у мене є відео. Я вам поставлю під цим відео посилання у закріпленому коментарі. На сніданок я зварила Сережі вівсяну кашу. Просто вівсяну довгої варки. А собі висівкову, таку, як ви бачите, як я роблю. Так, 11-та година, майже 10 хвилин. Збираємося снідати, Це мій сніданок, в мене кашка висівкова і ляшечка куряча. І чай, і сир брі, Оце сережина кашка, свиняче м'ясо ребра і помідорки, Все, всім смачного.